Одно из основных навыков туриста – это разведение костра. В экстренных ситуациях для разведения костра вам необходимо затратить не более 15 минут. Сейчас мы покажем, как разводится костер в зимний период времени или поздней осенью. Для начала вам необходимо будет расчистить место под костер и найти дрова. Желательно сразу подготовить дрова разной толщины, начиная с самых тонких, заканчивая более толстыми. Для этого вам понадобится топор и ножик. А пока у нас готовятся дрова, мы с вами вспомним виды костров и какие виды для чего выполняются. Первый вид – шалаш. Один из самых известных распространенных видов костра. Пригоден как для приготовления пищи, так и для обогрева. Очень прост в растопке и оборудовании. Быстро разогревается. Необходимо на растопку класть наклонно дрова в виде шалаша. Температура горения костра довольно высока, и такой костер быстро прогорает. Поэтому необходимо часто подкладывать дрова. Второй тип костра – звезда. Этот костер долго горит и пригоден для приготовления пищи. Он экономит дрова и актуально в условиях нехватки дров. Желательно использовать дрова из твердых пород дерева. По мере прогорания дрова сдвигаются к центру костра. Такой костер может использоваться для обогрева ночью. Костер-колодец. Обладает ровным пламенем, интенсивно горит, имеет большую степень обогрева. Очень хорошо для приготовления пищи. Довольно быстро прогорает. Используется, когда необходимо получить большое количество угля за короткий промежуток времени. Костер складывается в виде сруба. Следующий тип костра – таежный. Костер длительного действия. Требует мало физических затрат для разведения. Дает большое жаркое пламя. Удобен для приготовления пищи. И последний тип костра, который мы сегодня рассмотрим, это костер надья. Отлично подходит для обогрева ночью. Обладает очень длительным горением. При горении образуется стена из огня. Дает очень много угля и жара. Очень удобен, когда надо обогреть большое количество человек. Если у вас лес хвойный, постарайтесь найти елку, нижние ветки елки, которые будут сухие и абсолютно все без иголок, понадобятся вам для разведения. Они будут достаточно сухие, чтобы на первоначальном этапе у вас появился огонь. Для разведения костра вы очищаете место и подготавливаете. Первое – это тонкие веточки. Разводить костер необходимо иметь при себе спички. Если нету спичек, то зажигалку. И подставляете огонек под веточки. Огонь – это как маленький ребенок. То есть начинаете его подкармливать с самых маленьких тонких веточек, и потом уже даете все больше и больше толщину веток. Сразу поленья и большие толстые ветки кидать нельзя.
Для чего нужен костер в лесу? Это не только способ согреться и приготовить пищу, но это своего рода уют в лесу. Если вы остаетесь ночевкой, то это и ваша безопасность. Помните, что дикие звери боятся огня и не подходят близко. При разведении огня учитывайте, что огню нужен кислород. Поэтому старайтесь оставлять место для того, чтобы к очагу подходил кислород. Не перекрывайте его и не заваливайте слишком плотно. Старайтесь, чтобы у вас был запас дров на продолжительное время, чтобы вы не бегали за дровами каждые 5 минут. Каждый тип костра необходим для своих целей. Один из костров поможет вам согреться максимально быстро, на другом оптимальнее всего готовить пищу. Третий вид костра понадобится вам в ночное время, он продолжительно будет гореть, когда вы будете ночевать в палатке. Это даст возможность вам утром разжечь костер уже на углях. Помните, что работать с костром необходимо в перчатках, соблюдая всю технику безопасности. Нужно также помнить, что для костра подойдут больше хвойные породы деревьев. Соответственно, сосна, елка, кедр или пихта. Лиственные породы, такие деревья, как осина, будут гореть плохо. Помните, что без разрешения родителей ходить в лес и разводить костры нельзя, поскольку 99% пожаров, лесных пожаров, происходит по вине человека. Оставленный без присмотра костер – это неуправляемый огонь. Для того, чтобы потушить костер, необходимо или дождаться, чтобы костер прогорел полностью, но если у вас нет времени, то раскидайте горящие поленья для того, чтобы костер меньше начал гореть. Засыпьте его снегом, если это зима, или залейте водой. Обязательно подождите 15-20 минут и убедитесь в том, что костер не возобновит горение.